Всем привет! Я Светлана Елисеева. Это телестудия Красноярской школы 94 «Свежий ветер». Сегодня мы представляем новоиспеченным пятиклассникам нашу школьную телестудию. Заходите на места, садитесь на места на любые. Заходите, да. Все садимся. Вот еще есть место сюда. Маша. Так, здравствуйте. Савенков Степан, в 5 В перехожу. Хочешь ли ты стать корреспондентом? Конечно, да. А вот что тебя увлекает в телестудии вообще, в съемке? Ну, рассказывать, брать интервью и все. Хорошо, молодец, давайте похлопаем. Молодец. Хорошо, кто еще? Теперь я умею выставлять кадр, держаться в кадре, писать текст. Читаем скороговорки. Кто какие скороговорки знает? Я хочу. Ну, давайте. Здравствуйте, меня зовут Лия Танких, я ученица 4 В. Я хотела бы научиться в телестудии, как брать интервью и как задавать вопросы. Отлично, похлопали. Здравствуйте, меня зовут Мария Гильмудинова, я из 4 В класса. Я бы хотела научиться в телестудии. Ну не бойся, не волнуйся. Задавать вопросы и писать текст. Отлично, давайте похлопаем. Вот видите, да? Здравствуйте, меня зовут Анисия Шабанова. Я учусь в 4 В классе. Я хочу научиться в телестудии «Свежий ветер» монтировать и снимать видео. Отлично, похлопаем, давайте. Телевидение. Что мы делаем в школьном телевидении? Мы снимаем сюжеты про нашу школу, про жизнь школы. Снимаем свои рубрики, у нас есть 2 своих проекта. Да? Каждый из вас по желанию может участвовать в этом. Что для этого надо? Для этого надо ваше желание, согласие родителей, естественно, потому что вы становитесь публичными людьми. Свердянова Ариадна Денисовна, я из 5 класса, и я люблю единорогов. Здравствуйте, меня зовут Коваленко Михаил Владимирович. Я учусь в 5 А классе, и я увлекаюсь техникой и видеоиграми. И в будущем я хочу стать программистом. Похлопали. Отлично. Здравствуйте, меня зовут Аксенов Алексей. Я учусь в 5 классе. В будущем я хочу стать программистом, и я увлекаюсь спортом и видеоиграми. Учитель смотрит на меня, хочет задать вопросы. Я отвечу, ведь сегодня я готова. Как можно не любить все то, где ты почти живешь? Одни стены, парты — это наша школа. И наконец-то перемена, мы ее так ждем. Пройдя по коридорам, весело споем о том, что это время не для грусти и не для обид. Это молодость не спит, а значит на каникулах исполним все мечты. Ну а сейчас нет ничего прекраснее этой школы. Это же моя песня! Молодец, дочка. Если бы не ты, классная школа осталась бы без моего подарка. Ну а сейчас нет ничего прекраснее этой школы. Всех, кто хотел бы заниматься в нашей школьной телестудии, мы ждем в сентябре. Смотрите нас в интернете. На этом у меня все. Я Светлана Елисеева. До новых встреч!